Ребята, всем привет! Вы находитесь на канале Glitter Slime. Сегодня у нас будет проверка клея и еще и обзор от My Slime. В прошлом видео я вам его показывала, и, если честно, у него ужасное состояние. Этот клей просто какая-то резина или желе, просто медуза. Но сейчас мы будем его проверять. Здесь их логотип. Давайте будем клей. Ну, как вы сейчас увидите состояние этого клея. Видите? Что это? Просто что с этим клеем не так? Как бы, ребят, здесь постараюсь ставить картинку, какой клей должен быть. Этот клей должен быть просто кристально прозрачным, как вода, но, блин, просто ужасно мутный клей, плюс он как желе, то есть, смотрите. Вот, просто какой-то лизун. Давайте его помешаем. Как вы видите, что произошло с этим клеем? Я просто не понимаю. Но давайте в него добавим воды. Я не знаю, ошибка это будет или нет, но мы все-таки добавим. Может, он хотя бы разбавится немножко. Ну, даже если так, он все равно получится лизуном. Вот. И я в My Slime еще заказывала вот такой вот красный краситель. Сейчас тоже протестируем. Мам! Открой краситель. Ты откроешь мне краситель? Да. Ладно. Ну что же, делаем краситель в этот слайм. Я примерно вот столько. Не хочу сильный цвет. Хотя без разницы. Кстати, ребята, пока я мешаю клей, вы можете подписаться на мой инстаграм-магазин. Ссылочка на него будет в описании. Там у меня 1 февраля выйдет очень классный листок из Elmex. Либо я буду продавать слаймики из Elmex на ярмарке. Также, ребят, теперь я разбавляю бокс, который был в комплекте со слаймиками. И все свои бутылочки. Хотя не совсем под активатор. Не вещь, если что. Да, сейчас я развожу боракс. Надо немножко воды и помешать, так сказать. Давайте добавлять. Интересно, что будет, если загустить этот клей? Самое интересное. Ну, возможно, он просто пока что не загущается. Добавим все. Да, кстати, я лью немного, так как это боракс, и загущает он не сильно. Возможно, клей на слайм трудно загустить бораксом, или он вообще не загущается, но... Вроде бы слайм. Ребят, что это? Вот объясните, что это? Что с этим клеем не так? Так как, к сожалению, бокс от My Slime не запустил пока что, я добавлю тетрабайт. Давайте его помешаем. Я понимаю, что с этим клеем не так, вы посмотрите. Похож просто на лед. Возможно, что-то не я делал, что-то я делала не так, но клей действительно как лизун на мои руки. Конечно, я не хочу добиваться особо результата, то, что слайм будет твердый и так далее, но просто, блин, тоже вот такой вот навсегда получить не очень хочется. Это просто лизун. Мне кажется, этот клей снова не для слаймов, а для лизуна просто. Потому что, ну, он не густеет.
Он густеет, но вроде бы пошло дело, не знаю. Что ж, ребят, прошло 5 минут моего вмешивания, и слайм почти до конца загустел. Ай. Вот что получается. Я просто... Ай-яй-яй. Ай. Ну что ж, ребят, вот что у нас получается. Какое-то желе, если честно. Но просто с моей рукой все нормально. Так, ну давайте потрогаем. Ну, конечно, не сказать, что это идеальный слайм. Я сделала его как лучше, так как, блин, если бы я не добавляла много активатора в этот слайм, то он бы остался бы желейным навсегда. Но так хотя бы слайм какой-то. Хотя это нельзя назвать слаймом, как по мне. Мне кажется, что слайм от My Slime, особенно тут синий, станет точно таким же спустя примерно неделю. Или даже 3 дня. Слайм вытаскивать из этой баночки я не буду, так как я уже знаю, что произойдет. Ну, как бы, блин, слайм не тянется. Точнее, он тянется, но я не буду его стягивать, так как просто все разлетится. Должен сказать, что вы обратили внимание. Ребят, это просто клей за примерно 750 рублей с доставкой. Просто посмотрите, что это за клей. Просто не советую вам клей от My Slime. Думаю, как бы если бы клей был такой же, как на картинке, нереально прозрачный, то мой логотип было бы видно, но, блин, его вообще не видно. Я не знаю, что с этим слаймом делать. Ребята, давайте подведем итоги клея от myslime.ru. Я вам не советую этот клей, хотя вы можете сами решить, покупать его или нет, но мне было бы неприятно получить нереально желейный клей. Даже если вы в него добавите воду, слайм будет таким же желейным, даже еще хуже из-за воды, конечно же. Даже вот слайм мог бы быть мягким, и из-за того, что я его там, например, перезагустила, слайм нормальный, слайм вот сам по себе он мягкий, но он рвется. Мне кажется, этому клею я поставлю 0 из 10. Во-первых, клей как почти готовый слайм, и как бы он нереально желейный, что очень неприятно. Мне кажется, он испорчен, но это как бы не моя проблема, это проблема My Slime. Этому слайму и вообще самому клею я ставлю 1 из 10, так как, блин, я не знаю, для чего я отдала столько денег, то есть 750 рублей, за просто какой-то желейный клей, из которого слаймы просто разрываются по кусочкам. При этом я налила в них нормальное количество активатора. То есть как бы это неприятно. Это я желаю всем удачи.
и не получать такие вот клея от MySlime. В общем, ребята, всем удачи, всем пока. Желаю вам не получать такие клея из слаймы от MySlime. И вообще, я вам не советую заказывать клей у MySlime, хотя ко всем он приходит по-разному. Но посылка ко мне шла примерно 1,5 недели, то есть как бы неделю и примерно 4 или 3 дня. И хотела бы сказать, что просто вот это вот за 750 рублей я бы, честно, не хотела бы получить. Клей без доставки стоит 600 рублей. Вот литр клея можно найти, конечно же, подешевле, и качество намного лучше, чем этот. Поэтому всем удачи, всем пока. Следующее видео выйдет на 25 подписчиков. Это будет обзор слаймов с ярмарки.